Заказал размыкатель массы от компании DL для сабвуфера от этой же компании DL. 2 года гарантии на него. Есть подменный фон. Ну вот он работает. Конечек горит. Сабвуфер тоже светится. Сейчас я его отсоединю. На горячую не буду сейчас. Питание выключим. Ну вот мы выключаем его. И вот он достаточно легко отсоединяется. Мало ли его придется снимать. Чтобы занести домой, багажник понадобится. Длинномер, еще что-то засунуть. Зато не коротнет плюс-минусом. Вот он беленький минус. Это управляющий рем плюс. Очень удобно. Соединил и все. Обратно втыкается тоже легко. Вот. Осталось его куда-нибудь закрепить. Сюда. На саморезы. Дырочка для этого тоже есть. Вот они. Включаем обратно зажигание.